Топ-10 татарских блюд. Эшпошмак – визитная карточка Татарстана. История эшпошмак уходит в древность, к тюркским кочевникам. Тогда эшпошмак был практичным способом утолить голод странников. Теперь же печеные изделия из дрожжевого или пресного теста с начинкой из картофеля, мяса и лука является обязательным атрибутом на любом застолье. А в 2016 году в Казани эшпошмаку даже установили памятник. Кыстыбый – традиционное татарское, башкирское и удмуртское блюдо. Представляет собой лепешку, наполненную картофельным пюре, рагу или кашей. Слово «кыстыбый» произошло от тюркского глагола «кастырырга», в переводе «прищемить», поэтому начинку как бы защемляют между двумя половинками теста. Самый большой кыстыбый в мире диаметром 2 метра 10 сантиметров был приготовлен в Башкортостане и внесен в Книгу рекордов Гиннесса. Зур-бәлеш – семейное блюдо, его часто можно увидеть на ужинах и застольях. Большой сытный пирог с начинкой из картофеля, мяса и лука любим всеми от мала до велика. Но традиции поедания блюда зур-бәлеш менялись с годами. Так раньше все собирались вокруг него, ели ложками, как из общего котла, и вели неспешные беседы, а сейчас же все накладывают себе индивидуальную порцию в тарелку. Элеш – родственник эшпошмака и зур-бәлеша. Тоже пирожок, как эшпошмак, но круглая форма роднит его с зур-бәлешем. В начинке есть картофель и лук, но мясо используется исключительно куриное. Самое основное в приготовлении элеша – это то, что внутрь кладется сырая курица, и она варится в собственном соку. Несмотря на то, что в Татарстане мы знаем элеш как печеное изделие, в Башкортостане же элеш известен как суп. Губадия – высокий круглый пирог из сдобного теста с многослойной начинкой из риса, карта, яиц и сухофруктов. Сладкий пирог долгое время считался главным блюдом на свадебном столе. Формировали обычно нечетное количество слоев начинки. Сколько слоев в губадие, столько дней жених сможет оставаться в доме невесты. В некоторых поселениях эту выпечку на свадьбу привозил жених, в других же селениях губадию должна была печь сторона невесты. Талкыш-калебе – сладкие конусы из сахарных нитей, которые тают во рту. Несмотря на простой состав десерта – мука, масло, мед да сахар – готовить его не так легко. Потребуется много терпения и сил, так как десерт не любит спешки в приготовлении. Своему появлению в татарской кухне Талкыш-калебе обязан Бырхан Бабаю. Будучи в Турции, он вдохновился местными сладостями, на основе которых придумал свой десерт. Чак-чак – всеми любимая сладость из жареных во фритюре кусочков пресного теста, которые потом заливают медовым сиропом. Еще одна визитная карточка Татарстана. Раньше чак-чак был исконно праздничным блюдом, но сейчас его можно встретить в любом магазине в любое время года. В Казани есть музей чак-чака. Также здесь поставили рекорд Гиннесса, приготовив самый большой чак-чак в мире весом в 4026 килограммов. В 2019 году на День Республики чак-чак даже отправили в космос. Токмаш – самое распространенное татарское первое блюдо – токмаш – наваристый куриный суп с лапшой. Сейчас традиция уходит, но когда-то считалось, что хорошая невеста обязана уметь нарезать лапшу в паутинку. Более того, из двух невест могли выбрать ту, что режет лапшу тоньше. Традиция учить девочек с самого раннего детства раскатывать и резать лапшу была характерна и для мусульман, и для кряшен. Бешбармак – традиционное блюдо татарских, башкирских, киргизских и других народов. Объединяет все виды бешбармака способ поедания, его есть нужно руками, ведь родился рецепт в племенах, которые вели кочевой образ жизни и не использовали столовые приборы, что объясняет рецепт блюда и его название, которое переводится как «пятерня» или «пять пальцев». Сейчас у каждого народа свой рецепт правильного бешбармака. В Татарстане блюдо делают из отварного мяса, лапши и картофеля. Баурсак – традиционное блюдо кочевых народов. Небольшие пончики, жареные во фритюре, в древности символизировали солнце и счастье, и ими угощали самых дорогих гостей. С веками баурсак стал праздничным угощением, которое можно было встретить на любой свадьбе. Сейчас же любой может приготовить баурсак дома или купить в магазине. А в 2015 году в Альметьевске даже приготовили самый большой баурсак в мире весом в 305 килограммов.